Честь свой дом и честь солдата, чтобы ты могла спокойно. І так, ми вирішили зробити невеличкий відеозвіт автомобіля нашого, який ми придбали, і показати його в останній, напевно, тому що ми його зараз передали в Дніпро-1. Наразі він знаходиться на базі батальйону. І... Привезли нарешті, доїхали отлично, машина, огонь, солдати довольні бойці. Прощаємося з малишки нашою. Ми ще покажемо, що ми привезли в цій машині. Половину вже вигрузили. Так, більше половину ми... <глевши> половину ми вигрузили, але що залишилось? Це сигарети, те, що хлопцям потрібно. Ось старі номара. Салфетки, батарейки де? Батарейки вигрузили. Рисунки дітські. Так, і тут ще... Теж передавали. Вкусняшки, дівчат А, бонуси. Окрім цього, ми ще передали хлопцям е, рацію. Рацію, планшет, два, три фонаря, е, термобільйо купа батарей, десь. Куча батарей, Штук 30, штук, великих. Штук 30, наверное, больших для фонариков. А, та, зараз вам покажемо, що тут є на базі. Не знаю, треба спатати дозволу, можна це показати чи ні. Вот это очень хорошая штука, называется СПГ. Так, ми ж хочемо показати машину, яку раніше возив Артем зменка. Підходимо, підходимо. Підходим. и бачим цей увази. Вот. Вуаля, этого? ребят, дивите Вот такие... Вот такая тут ситуация все тут по-серьезному. Так. С бачим стороны. осколки. А, да-да-да-да-да-да. Куда, да. куда прилетело, а вот куда прилетело, а, а с той стороны вылетело. А вот на этом мы завтра в перски поедем. Так, да, оце наш транспорт буде. Ми на ньому будемо кататися по пєскам, по дівчинкам. Кажуть, там є гарні дівчинки, от наша тачела на вечір. А зараз вам покажу робочі машини, які в Дніпро один Скоро тут будуть стояти номера Дніпро-1, буквально вже сьогодні вечором їх прицеплять. І ще хотів показати вам, що ми е, вирішили зробити невеличку татуїровку нашій машині. Я не думаю, що це якийсь там сильний популізм. Просто ми хотіли, щоб, щоб на ній щось залишилось від нас. Машина буде виконувати функцію санітарного автомобіля. Колясочка вже готова. нему. Вот. А от як поміщається сама ця штука з... условным раненым бойцом. О. Доставай иди туда. И... и на каталежечку, чик. Да, там каталеж. безопасности, которые подсоединяются, чтобы фиксировалось она. То есть все ну, есть, все подсоединяется, все четко. Я сгоден, что это ну, не полномасштабный ренемобиль, но функции санитарного мобиля он будет выполнять, я думаю... Достойно. Так, и... <глади> Машина швидка, ходова, мотор, все в стані, претензій до неї немає. Тому хто буде воняти і казати, що ой, що більше вони купили. ребят, закрийте свій рот. Солдати доволі, вони <глади> подякували. Я не знаю, чути, чи не чути, але ми виїжджаємо. Тіски! <глади> вперед вперся! как паузу? Сверху? А потом... А Остался тут пулемет Томпсона, потащил. блядь. Как не А пошли обойдем, гад, линга. А танку вафли, да, не рабочую Хорошо. Есть контакт. Здесь просто вчера сау ебнули два раза вот сюда около. В рапиру. Ебнули, а? да, наверху? В, в рапиру это ночью с миномета. А здесь сау, короче, вот, вот где обрез поста есть. Но. Там выходишь, там такая черная хуйня здоровая. Вчера ебнули они там два раза. А, так, попали и... в мост, в смысле? Не, в мост не попали, рядом прям. А -а -а. Рядом. Лучше в мост попали, знаешь, типа, блядь то если в мост попадут сау, то осколков никаких не будет. Ну да. А в землю, блядь. А в землю там всякая хуятень разлетается. Рассы нужны. Рассы нужны каждому. Каждому бойцу это было бы в идеале. Ну хотя бы, но я считаю, что расля нужна да. лучше вы их давайте лично. Ну, Человеку, чтобы, чтобы да. у него было ответственно за эту вещь. Потому что это война, если мы, допустим, ротируемся или передаемся, или еще как-то Получается, что э, чувство приводит это все к тому, что там где-то рация упала, там где-то не свое не жалко, вот. Не свое не что, да. жалко, да. да. Но и тут еще война. Они очень быстро выходят из строя. И... Но... Ну, так получается. Короче, все Все, пацаны, дякую вам, блин, я конечно с цих лоп принес вам, но блин, я постараюсь компенсировать своим мозгами, вам допомогу. Все. у тебя там правильно написал. Я телефон. До встречи. Каждый просто по-своему долю. Поехали, чувак. Хочется поблагодарить от батальона Пока Днепра, э, спильную ту и э, координатора Андрея Артема Артём. Кузьменко за предоставленный нам автомобиль на использование. Хочется также поблагодарить всех людей, которые, которые причастны, кто вложил свои средства в этой приобретение этой машины. Хочется также попросить людей, чтобы зря деньги свои э, не тратили. На приобретение каш, макаронов и прочих таких продуктов, которые на фронте ну, тяжело с них что-то приготовить. Если будет надобность в них, например, мы будем обращаться к нашим координаторам, которые смогут нам их доставить, приобрести. А вы лучше помогали людям, которые вот, с нами общаются, идут тесно в нашем контакте и делают все для того, чтобы... У нас было по возможности все, что нам нужно. Нам, конечно, очень много ну, чего надо. Но ну, ця машина будет полезна? а что очень бата кто да, сказал, да. что ця машина это просто... Нет. Нам нужна машина, во-первых, для того, чтобы для быстрого пересувания, для выезда, для реагирования на всякие возможные ситуации, нестандартные. На них будет ездить быстрого реагирования, которое сможет на данный момент быстро и доставить людей в данную точку района, которую мы обслуживаем, и произвести определенное действие. Потому так. что если машина, например, есть бронированная машина, но они немножко тяжелее, намного тяжелее даже, и не так скоростные, как, например, легкие машины. Ну, машина взагалі потрібна. Тому що да. якщо ми будемо і будемо надо, купляти да. вам машину, вона дійсно. Машини надо, машини надо і машини. Потому що машина це як э, ну, расходний матеріал. Сьогодні вони є, завтра попадають по бомбежку свете. В первую очередь страдают машины, потому что мы прячемся, а машина остается на открытом небе. Еще одно питание. Вот то, люди в Одессе, ну, вода очень много кричат, что пески сдали, что там Дебальцев. все, ну, нет. такую панику поднимают. это паника сплошная, потому что в песках мы стоим, в мы держим, держим хорошо. Так что на данный момент у российско-террористических войск нет вариантов на то, чтобы зайти. Ну, дуже вам дяка. Дяка. дякую. Дякую.